за окном. Наконец-то снег. Вообще кайф. Мама, Слава, ты Ваня бегал приспить. Таня вроде тоже стала. Игорь. Данька на работе давно. Смотрите, что у нас за окном. Вообще, какая красота, снежок. Смотрите, реально много снега. Вау. Прикольно, что снег выпал. Вообще. Какой снег. Ребята, так рада снегу, вы бы знали. Дали с водой, очень мало воды. И Слава с Игорем пошли за водичкой. Я немножко тон нанесла и брови расчесала. Спали, так классно, окошки, снежок. Смотрели сейчас маме подарочки Игоря. Я вам дома все разберу, засниму. Собрали наши вещи. Это Лена со Славой остались. Игорю одеть. Вот, в принципе, все собрано. Сейчас уже будем, наверное, все завтракать. У нас в 11 выселение уже из 20. Тут это Ваня на стане. Милош, Лена еще спит. Чуть-чуть осталось. Так, мы с мамой тут накрыли стол. Мама делала бутербродики со шпротом, салатик свеженький. Вот. Все накрыли. А еще надо мяско разогреть. Фоточки там фоткаются. Танюш. Фоточки там. У нас тут вкусняшки. Я люблю есть утром. Кушать все такие серьезные. Я не серьезно, я улыбаюсь. Хорошо. Игорь, что это такое серьезно? Ой. Мы отмечаем День защитника Отечества. Да. С утра начали. Ну, то есть таким себе настроением, все такие не выспавшиеся. Один Богдан настроил. Вот что значит выезжать из дома в 11. Да. Он присоединилась. Ваня, приятно. Мясо ест. Не смотрим. Настя посуду моет. Настя. Что, правда? Привет. Модели. Женька, снежок. Так классно. Да, у нас кижнулся. Стоимся, смотрим, как Ваня разворачивается. Нет. Котенок. Лен что-то задумалась. С днем рождения! Езжайте, что мы сейчас можем? Езжайте, давайте, что вы мерзнете? Так красиво, у нас снежочек прям. Ух ты. Белым стало. Что? Что ты? Сразу, говорит, видно, кто танцевал. Сиркину шерсть. Делая собаку. Мы у Алисы спрашиваем, как зовут наших котиков. Она говорит, рыжего зовут Рыжик, а черного зовут Уголек. Уголек. Алиса, как зовут наших котиков? Одного котика зовут Реслик. А второго? Чтобы открыть приложение, подключите Яндекс.Трансфер к экрану. Ничего, все разобрали. Даже уже постирала эту шубку свою, а то испачкала машин. И до этого рукав еще. Мы поспали с Игорем. Мама чуть не уснула для ставить журнальчика. Мы даже поспали часик с лишним. Сейчас чуть соберемся. Богдан заедет к нам, и мы все вместе поедем, мам проводим, а потом в бассейн. Поплаваем сегодня. Так что чуть даже поспали. Сейчас скидываю фоточки Насте. Надо встать сейчас, если укол уколоть. Ну, короче, по мелочи собраться и ехать. Я сейчас еще стирку заложу. Так и делаем. Ну, кто там? Кто там? Привет. Заходи. Ехал Богдан. Мы вместе же едем в бассейн. Маме сейчас назначили чуть попозже, так что они сейчас с Игорем, наверное, смотаются. Игорь денежку подарили. Он хочет себе там кресло купить другое, потому что которого Богдан забрал, оно то опускается, то спине все равно неудобно. Вот, так что... Ой, блин, что мы такое седина уже и перхоть, жесть. Надо против перхоти помыть крышу. А это еще от того, что я лаком пользовалась, наверное. Бесит. Ну вот. И, короче, они сейчас, наверное, поедут, а мы с мамой сидим, я чай грею, себе чай попью. Что-то горло у меня как пишет. Все его окружили. Ну да, он такой минимальный. Не такое какое-то, чуть другое какое-то. Доволен? Ты тоже? Ты другое купил? Да. А я почему-то такой думал, что ты другое купишь. Почему-то мысли. А чё?
Не было. Мы что посидел, я... Богдан тебя отговорил, да? Понимаю, ты вчера загадал, да, желание? Быстро сбылось. Шапку-то одела. Я ее с Москвы не одевала. А потому что у нас не было ни зимы, ни снега, ни холода. Богдан, мама. Мы поехали. Она говорит, езжайте, потому что еще полчаса она тут в магазин полазит. Едем. И налогом сохранение Басик. рабочего места. Подошли, топаем. Вот, мама уже села, едет, еще полчаса назад написала. О, так холодно, там так сейчас тепло. Шли в магазин. Богдан, может, папки себе посмотрит, я ем пирожок, я так есть очень не могу. Сдали. Идем сейчас купим разовое посещение Богдану. И пойдем. Мы купаться, я надеюсь, Богдану понравится, он первый раз тут. Вот, потом все расскажу. Вы посмотрите, какая красота, когда ты еще плаваешь. Тебе залетают эти снежинки, вообще супер. Клево? Да. Я вышла, буду сушиться, а не подольше, потому что Игорь пойдет за телефоном, хочет Богдан там в бассейне поснимать, там надо выходить тогда. Вот так что вот так. Я сушить. Фолс. Как тебе твои впечатления? Супер. Да? Хорошо? Супер всем. Горишь? Да, ништяк. Блин. Советую. Да. Это лучшая вариация, как мы могли отметить 23-е, да? Да. Что? А? Я заношу это плавательный сеанс, самый красивый, потому что вот когда плаваешь, вот так вот, прям все метет, красиво. Ох, тепло как. От фена согрелась. Метет еще так, красотища. Мы накупанные такие. У нас вон градусник -6. Ждем автобус. У нас автобус просто битком. Офигеть. Так, ну что, мы доехали до дома, забежали попить, взяли. Вот, сейчас идем, Игорь зашел. Сейчас идем домой. Накупались, намерзлись, накатались. Ух. Богдан тоже поехал, им тут чуть-чуть доехать, пару остановок. Снежинки так падают. Смотрите, какого я котеночка купила в пятерочке. Это же котик, правильно? У него еще носик такой сделан. Жесткий, прикольный. У меня сегодня роллы для души. В тот раз было остро, невкусно, так что заказала в MyBox. Вот, это любимый наш ролл с бекончиком. Вот, у Игоря рыбка, селедка осталась с картошечкой. Вот, и мы смотрим сериал наш, досматриваем. Приятного, и, возможно, я сейчас вообще поем чуть-чуть, поковыряю в телефоне, усну, потому что я что-то вымоталась.